Друзья, привет! Сегодня мы поговорим про умный чайник-светильник Redmond SkyKettle G203S, стоимость которого в среднем составляет 4000 рублей. Этот гаджет будущего обещает сделать кухню не только функциональной, но и стильной. Давайте узнаем, что делает его таким особенным. Не забудьте подписаться на наш канал и включить уведомления, чтобы не пропускать новые видео. Присоединяйтесь к нашему телеграм-каналу, где мы разыгрываем товары из обзоров, ссылка будет в описании. Дизайн. Начнем с того, что этот чайник оснащен LED-подсветкой, которая может менять цвет в зависимости от температуры воды или выбранных вами настроек. Хотите создать романтическую атмосферу? Выберите мягкий розовый цвет. Настроены на продуктивную работу? Тогда включите белую подсветку. Объем чайника составляет 2 литра, а его прозрачный корпус выполнен из высококачественного стекла. И так как подставка здесь может вращаться на 360 градусов, вы сможете не просто следить за уровнем воды, а по-настоящему наслаждаться зрелищем. Функции. Функциональность чайника впечатляет. Он может не только кипятить воду, но и поддерживать ее температуру на протяжении 12 часов. И что особенно радует, температуру нагрева можно выставить с точностью до 1 градуса. Кстати, если вы используете бутилированную воду, не обязательно доводить ее до кипения. Выберите интенсивность нагрева с помощью регулятора и получите воду нужной вам температуры. Удаленное управление. Этот умный чайник работает на Bluetooth, а поэтому управлять им можно с помощью приложения Ready for Sky. Включите чайник, кипятите воду и меняйте подсветку, не вставая с дивана. Удобно и то, что приложение абсолютно бесплатное и совместимо с устройствами iOS и Android. Безопасность. Безопасность SkyKettle G203S продумана до мелочей. Он оснащен защитой от перегрева и автоматическим отключением при отсутствии воды. Это значит, что вы можете не беспокоиться о сохранности имущества, даже если находитесь далеко за пределами дома. Плюсы и минусы. Давайте перечислим основные плюсы и минусы умного чайника Redmond SkyKettle G203S. Плюсы. Возможность управления через приложение Ready for Sky. Красочная LED-подсветка с возможностью выбора цвета. Возможность нагрева воды до заданной температуры. Защита от перегрева и автоматическое отключение при отсутствии воды. Современный дизайн, который впишется в любой интерьер. Минусы. Могут возникать сложности с настройкой удаленного управления. Заключение. Подводя итог, хочется сказать, что Redmond SkyKettle G203S – это не просто чайник, это настоящий помощник, который сделает вашу жизнь комфортнее и ярче. Он сочетает в себе передовые технологии, стильный дизайн и максимальную функциональность. С таким чайником вы всегда будете на волне современных технологий. До новых встреч!